Сразу проговорю такой немаловажный момент, который касается моего канала. Недавно записывала видео по поводу в кавычках психолога и всей ситуации, которая неприятная лично мне, которая сложилась, которая относится к моему каналу. То есть я ее не буду, конечно, сейчас проговаривать, она здесь абсолютно не нужна. Просто вкратце проговорю, почему я вообще этот момент подняла, потому что под этим видео пошли оскорбления меня по поводу моего внешнего вида, по поводу того, как я по поводу моей речи, то есть как я излагаю там свои мысли, там как я повторяю, как еще что-то. Именно идет такое такие просто сплошные оскорбления и поливание грязью меня, вообще не касаясь сути того, что сказано. Если даже кто-то касается каким-то боком, то начинают вот свои там рассуждения. Я в ролике проговорила, что я никому не навязываю, никого не призываю там, не верить и так далее. Здесь речь не о рассуждениях, а вообще-то о фактах. То есть кому надо, тот проверит, кому не надо, тот не проверит. Ни больше, ни меньше. Но когда вообще не касается вот комментариев просто массово, ну как массово, много комментариев, которые просто не касаются сути видео, а идет нападок на мою внешность, там, на то, что я как-то не так выгляжу, как-то не так именно произношу свою речь и так далее. То есть для меня это не комментарий, то есть это есть моменты по поводу того, что я не смотрю в камеру, то есть с определенным, ну, то есть это вот произошел такой, скажем, случился такой момент, то есть у меня уже роликов много, ну, относительно много, я даже не помню, когда я, в общем, создала этот канал, то есть уже там или год, или там несколько месяцев есть уже каналу, и впервые я услышала вот такое замечание, хотя никто из людей, то есть смотрели там мало, но смотрели, там писали комментарии, лайки, дизлайки, но никто не акцентировал на этом моменте, но я этот момент учла, потому что действительно смотреть именно, когда смотришь в камеру, а когда вот видео смотреть, да, то есть ты как будто разговариваешь с человеком, то есть это интересней, это ну, совершенно по-другому смотрится, чем ты постоянно как-то отворачиваешься. Ну, я отворачивалась, как я, просто не в расслабленном состоянии. Там, в общем, даже не задумывалась над этим моментом, но обратили внимание, в принципе, я согласна с этим. А то, как я там выгляжу, да я не собираюсь свой вид менять. Мне важно донести информацию. Я не буду в очередной раз проговаривать, почему они такие ужасные, эти ролики, почему я так плохо выгляжу. Вкратце скажу, что это идут осознания, мне их надо быстро записать, и мне некогда там... Да не то, что даже некогда, мне особо не интересует то в каком виде, мне важно записать. Если у меня нету цели там распространить этот канал, у меня нету цели там, чтобы каких-то коммерческих целях. Вот как и есть люди, там, бизнесом занимаются, там, самыми разными, там, у них устремления по поводу, там, канала, там, расшириться, там, популярность, узнаваемость. У меня даже приблизительно нет таких целей на этом канале. Мне важно забросить именно мысли, которые не мои, которые идут, вот они идут в осознание, мне включают, мне надо их записать быстро. Хотя у меня куча других дел, которые мне надо делать. И, скажем так, почему я вообще подняла этот момент, то есть если... еще вот здесь момент по поводу внешнего вида, то есть все прекрасно понимают, что есть масса информации, которая очень в красивом преподнесении, с очень правильной речью, но она просто пустая, да. Есть и хорошая информация, и красиво преподнесена, но вот это красиво преподнесено, оно хоть и универсальное, да, вот эти позиции, но они, как ни крути, они немного смещают именно, искажают именно суть. Ну, не всегда так, конечно, не всегда, нельзя сказать, что прямо это искажает того, что именно доносится. Люди занимаются там, оттачивать свою речь, занимаются там картинкой красивой и так далее. Я не занимаюсь, это мой выбор, я не считаю, что это как-то вот мега важно, да, это более там как доступно, универсально понимаемо там для большего количества людей.
Но у меня, скажем так, вот такая картинка, она идет определенным фильтром. Я не знаю, как вот, может, я со временем, то есть это зависит от меня, как я посчитаю нужным, как я себя буду в этом, в общем, чувствовать и относиться к этому. А, Сколько мне получается, может, каких-то других именно существенных комментариев, там люди, может, делают, там каких-то замечаний. Не то, что меня там нападками, но это припадки с такими оскорблениями, с такими поливанием грязью, потому что я как-то не так выгляжу и не так как-то именно произношу то, что я хочу донести в каком-то не таком, как это, не хочу даже повторять то, что вот говорят, но это, конечно же, эмоции, это, конечно же, ненормально, потому что никого не интересует суть сказано. А что суть там должна интересовать? Там просто проверяется, там без рассуждений. Я никому не навязываю, не придумываю ее. Это просто можно проверить, это факты. Так, может, факты особо никого не интересуют, интересует то, что я чьё-то там, как бы, чьи-то, скажем, а, предпочтения, что ли. Я даже не знаю, что я задела этим, в ком-то конкретно. Я никого не оскорбляла, я никого не поливала грязью, в том числе тех людей, которые мне такие вот вещи пишут. Ну, я не буду здесь очень много комментировать, потому что что здесь комментировать и что здесь вообще говорить. То есть здесь понятен, как бы, понятна суть таких комментариев. Конечно же, я их заблокировала, они мне абсолютно не нужны, они не несут никакой информации, они пустые, потому что это просто нападки, припадки с такими просто злостными оскорблениями моего вида, моего произношения. То есть я никого не оскорбляю, и у меня нет ненависти и так далее. Поэтому эти комментарии меня нисколько вообще, как бы они мне нисколько не нужны, я их заблокировала. И если, то есть у меня столько вот, у меня ужаснейший вид, на некоторых роликах у меня просто ужаснейший вид. У меня ужаснейшее вот это произношение, там, сколько я повторяю одно и то же, и сколько я вообще там ухожу. Никто мне не делает. Конечно, кому-то не нравится, там кто-то дизлайк просто уйдет. Там кто-то вообще начнет, там, посмотрит вот это и уйдет. А кто-то прослушает. То есть по-разному. И никто мне не писал гадости, никто меня не поливал грязью по поводу там моего внешнего вида, наплевав там на суть того, что проговаривается. Скажу по себе, что я вообще как бы в этом мире, в людях, мне важна не картинка, а суть. Да? То есть все прекрасно понимают, что очень много есть информации, которая преподнесена в красивом виде, но сути особой там нет. Очень много такого. И вот эти все красоты, они загоняют в определенные рамки. То есть они в какой-то степени, ну пусть это, конечно, не там 100%, но в какой-то степени они вот как раз искажают вот ту информацию, которую вот человек донес бы от своей души, то есть через вот поток жизни, через себя. Ну, в общем, есть здесь самые разные моменты в этих таких вот деталях. У всех по-разному, у каждого человека по-разному. У меня вот такая ситуация. Я вот, меня нисколько, в общем, как бы мне не мешает то, что я соглашусь, да, что я где-то там как-то коряво несу свою речь, как-то повторяю. Может, где-то получается зажато, где-то свободно, по-разному. Мне нравится, я это принимаю. И я не навязываю, все время повторяю, никому ничего не навязываю, никого ни к чему не призываю и не, как бы не как-то говорю, что мне надо там верить и так далее. То есть дело каждого, что делать, то есть как относиться. Мне нравится, и, скажем так, не смотрите, просто не тратьте свою энергию, свое время, здоровье. Зачем им эти эмоции поднимать? Эти же оскорбления, они же несут растраты сил, времени. Зачем себе портить настроение? Зачем портить себе там день вот этим произношением вот этих гадостей?
Во сколько людей смотрела, мало смотрела, но никого это так вот, мой внешний вид, никого как-то не тронул, не было таких прям вот людей, у которых это вызвало просто какой-то бурю эмоций с таким поливанием грязи. Если идет такое поливание грязью, это, конечно же, это эмоции. Я не поливала грязью видео, я никому не навязывала, не говорила, что мне надо верить. Есть факты. Можете посмотреть, можете не смотреть. Это дело ваше. Можете принимать, можете не принимать. Это дело ваше. Мне неприятны те моменты, которые случились. Мне они очень неприятны, поэтому я записала. Как бы это ни выглядело там некорректно или корректно, я никого не трогала. И я не хочу, чтобы меня кто-то трогал. Я не хочу, чтобы кто-то обманывал. Если я несу определенные идеи, которые не есть даже моими, и себе их не присваиваю, то я не хочу, чтобы их кто-то вообще сторонний под собой, присваивая себе, проговаривал. Мне это не нравится, поэтому я проговорила. Я никого не трогала, повторюсь. Я никого не трогала, ни у кого ничего не брала и никого не оскорбляла. Поэтому делайте себе выводы, не смотрите, не тратьте свою энергию, свое время, свое здоровье. Это ни к чему, это лишнее. И тем более не будет интересно и будет вообще смешным, нелепым вообще то, что я говорю, проговариваю в своих роликах именно вам, потому что определенным фильтром идет вот эта вся как раз картинка, вот эта вся некрасивая, непрезентабельная, непродаваемая картинка, непродвигаемая в моих видео. То есть их слушают только те люди, которых не останавливает картинка. То же самое, повторюсь, именно я вот так вот отношусь к этому миру, то есть мне не важна картинка, мне важна суть. Ну а тех людей, которых останавливает картинка, им просто полной ерундой будет то, что я говорю. А я говорю, действительно, где-то ухожу там от темы, где-то повторяюсь. Это невыносимо вот таким людям вот слушать в таком некорректном произношении, некорректной речи, то есть тем людям, которых так сильно цепляет именно картинка. Вот все, что я хотела сказать по поводу этого момента. Не тратьте свое здоровье, свою энергию попусту. Это ни к чему, не делайте себе эти минусы. Просто, в общем, выключайте эти видео и не смотрите, чтобы они вам просто не мешали. Это же не только по поводу моего канала, а другие так вот не смотрите, значит. Ну, по крайней мере, я вот так вот поступаю, если мне что-то не нравится. А в целом, конечно же, дело ваше. Делайте, что вам нравится. Главное, не нарушайте именно жизнь других людей. То есть, если вас никто не трогает, то зачем вот заниматься такими поливаниями грязью, такими, в общем, оскорблениями? Зачем этим заниматься? Это лишнее. Это не на благо в первую очередь самим себе. Что в этом ролике я хочу проговорить по теме этого ролика. То есть получается, с какими моментами вот я сталкиваюсь, что наблюдаю в этой жизни. То есть дети маленькие, которые познают этот мир. Есть возле них взрослые, которые хотя бы ну как-то корректно вот к ним относятся, которые хоть в какой-то степени осознанны, здравомыслящие, и они им дают определенную свободу там проговаривать какие-то вещи, свои там нести какие-то размышления. И какая здесь именно ситуация наблюдается? То есть, получается, все прекрасно понимают, что массово идет именно во взаимоотношениях взрослый и ребенок вот такие моменты, вот эти сюсюканья, потом вот эти хихиканья, то есть маленькие не понимают, это же так смешно и так далее. Что я здесь хочу проговорить? То есть, если взять, я сейчас не буду вот эти все там формирования нейронных связей, там к чему человечество пришло, там есть как бы правда в этом и так далее, или там в чем-то есть неправда. То есть я сейчас никакие науки
Я сейчас вот говорю то, что я говорю. То есть получается, когда во взрослом мире человек обучается там чему-то, то есть он изучает какую-то там науку, он делает какие-то там свои, выполняет какие-то задачи логические, какие-то там рассуждения, там какие-то решения принимает, как-то вот он там оптимально хочет выйти из какой-то ситуации. Так во всех вот этих моментах, то есть если сравнить задачи, которые поставлены перед ребенком в этом мире, в который он пришел, именно материальном, именно физическом мире, в который он пришел, именно как бы там кто бы ни говорил, там, что в общем, мир иллюзий и так далее, но определенные моменты мы своим умом сложили, да, то есть у нас есть определенная какая-то направленность, которую мы держим своим умом. И маленький человек, он приходит обучаться, он приходит не обучаться, ему приходится обучаться, чтобы коммуницировать с этим миром по этим настройкам, которые сложил ум, чтобы то есть приходить, ну, чтобы, в общем, жить определенную свою полноценную жизнь. Конечно же, есть душа в каждом человеке, есть в большей степени проявление именно души именно в маленьком человеке. То есть есть люди взрослые, в которых душа, то есть, открыта и идет проявление мира через людей. Ну, а дети, конечно, они массово в этом, массово в проявлении мира через них. И каждая душа имеет свои какие-то направленные, то есть какие-то вот тянет человека к чему-то. То есть один такой, другой приходит вот в мир, там, хотя могут прийти там в одни обстоятельства, в одну семью и так далее. Но все это прекрасно понимают. То есть есть определенная там направленность, есть определенное там тяготение, есть вот эти природные вот ощущения, неосознанные маленьким человеческим существом. Но каждый такой человечек, он, как ни крути, обучается этому миру людей, физическому миру, то есть тому миру, который именно сложил на каждый определенный момент, то есть, ну, скажем так, на сегодня именно человеческий ум. И если сравнить то, что как бы изучает именно маленький человек, именно человеческое существо в своем маленьком именно возрасте и во взрослом возрасте, то есть задачи, которые стоят, какие бы ни были именно, какие бы ни были задачи, которые стоят именно перед взрослым человеком, повторюсь, там обучить, там, выучить какую-то науку, там, найти какие-то там взаимосвязи, к чему-то прийти, решить какие-то там, принять какие-то решения там оптимальные, какие-то логические какие-то взаимосвязи найти. Это ничто по сравнению с тем, какие вот задачи стоят перед маленьким человеческим существом. Это маленькое человеческое существо приходит, как вот, скажем так, вот как в темноте находится во всех вот этих связях. Оно им обучается, оно в них путается, оно просто, это как вот взять вот взрослого человека, да, ну все прекрасно же это понимают, что происходит. Это взрослый взять, поместить в какой-то вообще другой мир. То есть человека во взрослом теле поместить, где совершенно вот другие связи, совершенно другие сущности, да, вот он приходит как в туман в это. То же самое вот ребенок. Это просто колоссальный труд. Вот это все вообще обмозговать именно. Вот это, ну, конечно, это в большей степени вот неосознанно, вот это что важно, это делается неосознанно, это делается именно проявлением мира через это человеческое существо. Но тем не менее, это не убирает именно тяжесть этого познания. Если сравнить, допустим, взрослый, повторюсь, вот все задачи, которые перед взрослым, там обучиться чему-то там, каким-то наукам уже сложившимся, или найти логические связи, решить какие-то задачи, там, найти оптимальные. Это ничто по сравнению с тем, какие вот стоят задачи перед маленьким человеческим существом. Это в разы, это больше, огромное количество раз, большие разы тяжелее именно маленькому человеческому существу вот именно обучаться вот этим всем, вот всему тому, что сложил ум, на каждую там, в общем, ну, на сегодня, скажем, вот как приходит вот человек в этот мир.
Это же как в тумане, это настолько трудно, это настолько разобраться в вот этих всех эмоциях, в этих всех именно взаимосвязях, вот этих всех ощущениях, вот в этих всех, это все вот именно изучить, сложить. Конечно же, здесь вот именно природа здорово помогает человеческому существу, и природа это помогает, но человек, он все равно ж находится в своем теле, он все равно испытывает эмоции, он все равно, как бы он там по-другому, по-детски там не относился ко всему, что происходит, он все равно чувствует эмоции, он все равно чувствует вот эту всю тягость. И она на самом деле именно колоссальная, она несравнима с тем, что стоит именно перед взрослым человеческим существом, а именно мир преподносит это как раз наоборот. Что ты там, ребенок, тебе там дали, там, в общем, у тебя есть там еда, кровать, есть мама, которая якобы там все за тебя порешает, а на самом деле это не так. На самом деле это не так. Это человеческое существо, оно обучается, и оно постоянно попадает на вот эти подножки. Вот я сейчас вот эти моменты, вот как раз к чему я веду, на вот эти как раз сюсюканье, вот эти хихиканье, такое маленькое не понимает, как вот недоразвитое, да. А на самом деле этого нет. Вот этой недоразвитости. Это равные, получается, души. Это самые разные вот именно души приходят именно в этих физических телах. Это души, которые не отличаются по своим уровням, самым разнородным, не отличаются от людей во взрослых телах. Это то же самое, это те же самые сущности, которые заслуживают именно своего, как не заслуживают, а именно по природе имеют право на уважение к себе. Это нет разницы между этими всеми душами. Просто задачи в маленьких телах и во взрослых телах они разные. И, повторюсь, мир преподнес так, что именно во взрослых телах это какие-то, кажется, это тяжелые задачи, это как-то сложно. На самом деле сложность идет в разы больше, в разы просто тяжелее это все решать, именно вот это все связывать и понимать, приходить именно обучаться именно в маленьком именно теле, обучаться тому, что именно сложил ум на определенный вот момент как бы времени проживания человечества. Это очень тяжело, потому что люди, вот человечек маленький сталкивается, он получается с самыми разными людьми. У каждого свое там, свои эмоции, свое отношение. Там он, допустим, в садике там одно, там в семье родительской другое, там еще где-то он просто попадает постоянно в какие-то вот эти вколки ситуации, неприятные, ужасные ситуации, самые разные, самые разнородные. Даже в той самой красоте, где там вот как это преподносится, там все вот материально тебе там игрушки, там кровать, там какие-то тебе там интересные вещи, какие-то там интересные твои там какие-то тебе увлечения там создают, там какое-то вроде как теплое отношение. Но это не гарантия того, что вот человек, во-первых, каждый же человек тоже, у каждого своя душа по своим настройкам, каждый вот именно приходит в этот мир. У каждого очень разная ситуация, у каждого даже вот именно маленького человеческого существа. Но им всем трудно, а максимально трудно тем детям, которых вообще уже скажем, растоптали вот этими своими вот этими страхами, своими вот этими лживыми установками, когда вот видишь, что дети там именно стесняются. Но там еще, конечно же, вот как люди вот приходят со своими, то есть душа, то есть она тоже уже что-то несет уже изначально. Ну, маленькие, совсем маленькие, они ничего не стесняются, ничего не боятся, у них никакого страха нет. Если их не бьют, если им там не причиняют там какую-то боль, какой-то неадекват не несут. Конечно, есть еще такие моменты, что вот потом с годами вот проявляются там определенные там это есть, но если этим заниматься, если заниматься вот корректно вот относиться, если быть в здравом рассудке возле человеческого существа, то
Можно вычистить вот эти, как вот генетикой передается. Можно вычистить. Я проговаривала вот эти моменты по поводу вычистить. Но сейчас именно вот этот важный момент по поводу того, какая тяжесть положена именно на плечи такого маленького человеческого существа. Повторюсь, здесь нет разницы. Души, именно души, что в маленьком теле, что в взрослом, они разнородные, независимо от возраста именно физического тела. В своих ощущениях, в своем том, что они несут, как относятся. То есть эта разнородность, она не зависит, повторюсь, от возраста. Но именно в задачах, которые стоят перед ребенком, идет просто очень сильная разница. Детям очень трудно разобраться во всех вот этих эмоциях, во всех вот этих взаимоотношениях, как им быть, как им поступать. Вот как бы там ни говорили, там вот рассказывать, там они как бы кто-то им там рассказывает, они там повторяют там за кем-то. Да, они повторяют, чтобы просто они не чокнуться в этом мире. Повторяют как раз там, где в большинстве повторяют там, где не совсем, ну не то, что не совсем, очень некорректное к ним отношение идет. Они спасаются этим повторением, когда в них просто истребляют их самобытность, их именно проявление их души. Они спасаются, как спасательный круг им идет повторение. Именно если тотальное повторение. Скажем так, я вот, допустим, в своем, я никому не навязываю, как бы, то, чтобы мне как-то надо верить и как-то принимать то, что я говорю. Я, получается, то есть у детей по-разному, в разном возрасте появляются как бы первые воспоминания, и я проговаривала, то есть люди к тому пришли, что к тому моменту, что когда вот человек уже маленький человек может именно справиться со своими эмоциями, тогда у него появляется память. То есть когда он начинает вот осознавать определенные именно вещи, ему эта память именно природой дается в том возрасте, когда он уже сможет осознать, справиться с тем, что он осознает, хоть каким-то боком. Мне вот первая память, первые мои воспоминания появились уже в несколько месяцев. То есть я помню ситуацию, когда я просто еще ходить не могла. Я помню, в чем я была одета. Я помню, как я вот поднималась, доползла до дерева, не до этого, до двери, и просто вот поднималась руками по этой двери, чтобы просто... Вот это мои самые-самые первые воспоминания. Я не знаю, конечно, сколько мне было месяцев, но явно не совсем много, потому что я даже еще ходить. Хотя я до года начала ходить. Как обычно, дети там до года начинают ходить. Вот первые слова мои, получается, были до года. Вот это что именно какие-то, может, в сколько-то там месяцев я начала вот какую-то уже речь, в общем, произносить. У каждого человека по-своему. И, видимо, вот как вот память вот мне в таком раннем возрасте была дана. То есть появилась первая, то есть даже не то, что тотально ты все помнишь, даже во взрослом возрасте ты же не помнишь все просто, все подряд. Вот первые воспоминания, это самое первое мое воспоминание. Ну и уже, конечно же, старший возраст, именно там год, там 2 года, вот больше, конечно, моментов я помню. Понятное дело, если я уже что-то помню, уже какие-то моменты я помню, я уже это как-то вот себя вот понимала, что там вот понимала, как бы хоть что-то осознавала и находила. То есть вот почему я вот сейчас вот так говорю по поводу вот этих всех вот тяжести этого всего, вот эту связку, вот это все как бы организовать, понять именно человеческому маленькому существу. Почему я сейчас это все подняла? Потому что я это все помню. Я помню, как это тяжело. Я помню, как ты постоянно, получается, попадаешь на вот эти подножки, как говорится, именно образно говоря. Когда вот это хихиканье, потому что там маленькие сюсюканья эти ненужные, которые мешают вот к чему-то я и веду, как бы здесь, к чему я и веду здесь, к тому, что это лишнее на самом деле. Это как, это не то, что именно ко мне, скажем,
У меня-то и не было этого там зашкаливающего сюсюканья. Я просто как посмотрю вот эти, как неадеквату этому ребенку относятся, как к какому-то недоразвитому существу. Ему нисколько не надо эти сюсюканья, это наоборот дает ему подножку. Это не любовь. Вот эти, ой, какой ты там такой миленький, какие там глазки хорошенькие у тебя. Это бред на самом деле. Ребенку это не надо. Ребенку надо помочь с тем, чтобы он чтобы он именно корректно, чтобы он в здравом именно русле именно развивался, именно принимал этот мир, эти эмоции, то есть с ним надо разговаривать, ему даже детям, многие понимают, что ты несешь слова, да, определенный человек еще не разговаривает, но ты же несешь в этих словах энергию определенную, которая дает информацию все-таки именно человеческому существу. Нисколько не надо с этими сюсюканьями. Это не любовь, это не забота, это не нормальность на самом деле, это недоразвитость, вот эти все там хихиканье, посмеяться какой не понимает маленький. Это бред, это вообще максимум ненормальности в людях, вот в взрослых. Хотя это массово и в таких вот именно в развитых семьях вот такие вещи есть. Именно вроде как адекватные люди, и там есть у них там определенный там статус. И, что значит статусы вот эти во всех вот этих наслоениях. Вот эти подшучивания, особенно вот эти обманывать там ребенка, обманывать, чтобы там как-то им, в общем, чего-то там добиться, чтобы он что-то там делал. Я повторюсь, именно, это лишнее. Вот души, они независимо от как бы возраста тела, они самые разнородные. Просто перед ребенком стоят именно другие задачи. Ребенок очень быстро растет, и ему надо изучить вот эти все связки взаимодействий между людьми, с окружающим вообще миром, вот эти все моменты именно прочувствовать, понять, изучить их. А каждый человек несет с собой именно свой мир, свои какие-то, именно свое видение взаимодействий. И ребенок путается, ребенок постоянно в этом спотыкается, ему трудно, вот как вот конкретно, вот, допустим, вот смотришь, вот просто там мать, ребенок несет какие-то свои идеи. Обычно что он там в 5 лет несет, какие у него идеи. Конечно же, эта жизнь проявляется через него. Вот эта жизнь именно в чистом виде проявляется через него. Это не логические какие-то там, есть определенная там у них логика, но если идут прям вот такие существенные, просто такие грамотные просто вещи, которые человечек нигде не изучил, нигде, то есть он идет даже вот выше в своих размышлениях, чем вот мама, которая уже во взрослом теле. Он выдает серьезные. Конечно же, эта жизнь проявляется, это мир проявляется через этого человека. Я все время это говорю, что мы умом только присваиваем себе, что мы что-то знаем, что мы что-то к чему-то приходим, что это заблуждение ума. То есть ум себе присваивает то, на что он не тянул никогда, не тянет и не потянет. Он только может способствовать именно проявлению души. И то, что есть в этом мире существенное, это все именно проявление души. И ум на себя вот это берет, себе присваивает в своих заблуждениях. Поэтому мы имеем такой именно бардак, такое постоянные какие-то проблемы бесконечные, которые решаемые, я проговаривала, каким образом решаются просто последствия, надо базу решать. И вот так вот проявляется именно вот дети, они не зашоренные, вот у них вот видно, они такие вещи выдают. И это ж не все дети сказать, вот некоторые скажут, да, у меня такой вот ребенок, я не могу с ним справиться, он себя там вот как-то неадекватно ведет, он действительно неадекватно, потому что его уже исказили, потому что возле него неадекватно себя вели, неадекватно как бы отнеслись к его природе, к его самобытности, и уже его исказили. По-другому не бывает. Бывают, конечно, больные дети приходят, именно очень там, именно психические, именно какие-то искажения, то есть бывают проблемные, но это редкость. А так дети, они приходят, в принципе, они приходят справедливые, они приходят именно
мир приходит именно через них. Мы же видим, какая природа неосознанная, вот эта инстинктивная осознанность. Какие они, какие вот животные, какие вот растения, какие они. Они не лицемерные, они не продажные, они не психические какие-то ненормальные. Есть, повторюсь, вот как вот у людей, то же самое там психические, вот как крайности, как исключения. Есть то же самое бешенство у животных, так это уже болезнь. А так они не есть какими-то, как это сказать, недоразвитыми существами. А к ребенку именно вот так вот относятся. А он через них мир проявляется, чисто через них мир проявляется в адеквате. И вот там, где уже говорят, у меня ребенок там проблемный, конечно, его уже исказили, конечно, у него уже идут там стеснения, либо припадки идут, потому что ему просто покалечили его природную суть, его уже начали инвалидизировать, и уже дальше вот трудно справиться. Есть, конечно, генетика, какие-то моменты вот приносит человеческое существо в этот мир. Мы не будем сейчас вот рассматривать, откуда и как, потому что я проговаривала, и, в принципе, это понятно, я в других роликах, что зачем, то есть там невозможно, то есть можно предполагать, можно там самые разные моменты нести в этом, но нам надо решать именно с тем, что есть на сейчас, именно в нашем именно проживании. И с чем-то, да, вот каждый человек, даже какую-то определенную, но это можно подкорректировать именно вот эту генетику, когда в адеквате относиться к человеку, когда ему именно корректно к нему относиться в здравомыслии, принимать его там какие-то стороны и как-то, скажем, именно направлять именно верное русло здесь. А идет наоборот усугубление, идет добавление своего именно со взрослого тела неадеквата, и потом вот ребенок какой-то не такой. Дети, они не зашоренные, у них все понимают, что у них через них серьезно именно проявляется именно как раз мироздание, именно природа, именно в чистом виде. Конечно, здесь надо вот с моментами работать, чтобы человек там не навредил, потому что есть, конечно же, есть эти моменты. Сам себе не навредил окружающим. Здесь надо устанавливать границы, здесь надо вот работать, но сама природа, она мудра именно через человека. То есть вот эти границы, они для чего? Вот есть животный мир и есть организованный именно человеческий мир, то есть поэтому вот эти есть границы, да, то есть вот эту животность, она просто в другое именно русло, в корректное, в здравое русло переводится. Это если делается корректно, а если когда это в неадеквате, когда это с претензиями к ребенку, который по сути ни в чем не виноват, просто пришел в этот мир. И если возьмем вот этот мир, вот этот пример, когда вот ребенок, то есть я начала говорить, то есть он несет именно суть, да, вот именно несет хорошую суть, которой, конечно же, не умом он пришел, а именно жизнь через него. И тут сидит вот взрослый человек, то есть именно человек во взрослом теле. И у него, конечно же, проявляется, даже вот когда уже человеку маленькому позволено нести, потому что уже именно за растоптанная природа в маленьком человеке, то есть уже как бы инвалидизированный маленький человек по этим стереотипам, по страхам взрослых, которые он уже даже не может себе позволить там выразить какие-то свои мысли. А есть вот есть такие вот дети, которых хотя бы в каком-то проценте, то есть адекватные именно взрослые возле них. И то, вот что здесь происходит, то есть человек несет хорошие, серьезные мысли. И сидит вот взрослый человек возле него и говорит, ну и что? Ну, позиция такая, и что ты мне тут будешь? Ты же маленький, да? Вот в чем вот эта вся суть. То есть это некорректно. Здесь нужно уважать природу каждого человеческого существа. И нет вам тут маленьких и больших. Есть разные задачи в разном возрасте. А души, они вот именно градация там по именно душ по самым разным там именно уровням,
Это не зависит вообще от возраста. А что касается именно возраста тела, повторюсь, здесь у каждого просто свои задачи. И здесь нет никакого вам какого-то глупенького по возрасту, такого нет. Какого-то миленького. Ты мне что-то тут, в общем, где-то будешь указывать. Ты же у меня там на обеспечение. На обеспечение это ваша ответственность. Этот ребенок просто пришел в этот мир. Это не означает, что он какое-то низшее существо, какое-то глупое. У него просто свои задачи, вот другие. Не такие, какие у вас. У него посерьезнее задачи, у него потяжелее, в разы тяжелее задачи. Вот я вот поэтому-то и проговорила, вот, допустим, свои ощущения, то есть то, что я получала именно по своей памяти уже самой ранней, хотя у некоторых детей вообще в 10 лет память появляется. Первое. У некоторых в 7 лет, у некоторых в 4 года. Ну, мне дано вот было природой. Да, и это не то, что мне, это просто проследить, вот как дети себе, даже если у них нет памяти, они же все равно чувствуют. Они чувствуют вот эти все моменты, это просто тяжесть. И вот как вот представить, это как в темном лесу просто, ты либо там закрытые глаза, и ты вот это все нащупываешь, где как бы там безопасность там вот не создавал тебе там взрослый мир, потому что ты маленький. Это не решает эту проблему. Вот взрослые самые разные. Все равно вот человек, каких бы там он тепличных, нетепличных условиях рос, он все равно сталкивается со всеми вот такими моментами, которые просто тяжелые ему в осознание, в связку. То есть перед ним стоят очень серьезные задачи, очень серьезные. И это надо уважать, это надо понимать в природе человека. Нет вам тут маленькие, у них еще тяжелее, чем ваши задачи. Разобраться, просто связать вот этот мир, который именно сложен там долгими веками, именно умом человека. То есть он поменяется, этот мир. Но вот, допустим, он сегодня такой, чтобы вот человеку выжить в этом мире, чтобы именно, вообще жить в этом мире, ему надо этому, и это очень сложно. Это просто вот эти все связки, вот эти все моменты, когда ты просто нащупываешь, это просто колоссальный труд. И природа, конечно, здесь именно человеческое существо, здесь именно природа больше его ведет, именно в его, именно через инстинктивную как раз вот осознанность. Потому что там именно логики мало. Там именно природа ведет это, вот как раз там природа мало в чем убрана. Ну, есть такие, что вот изначально уже просто растаптывают, и ребенок стесняется, ребенок замыкается и так далее. То есть там вообще должно быть в этих никаких сюсюканий, никаких вот этих, как недоразвитым, как смешно, маленький, смешной такой. Им тяжело, им надо наоборот помогать, им надо больше помогать, чем вот это о себе там ставить, что у меня там задача, а у ребенка нет. И еще вот какой здесь я момент хочу проговорить важный. Очень важный, что вот есть такая позиция, что вот ребенок, он пока учится этому миру, там он там до какого-то до совершеннолетия, там еще там плюс какой-то там возраст. Дальше якобы он должен там взрослые задачи. Нет, это не прекращается никогда. Это не прекращается там на моменте совершеннолетия и там плюс какой-то возраст. Это не прекращается никогда, вот это обучение этому миру. Именно взросление, как говорится, оно не прекращается до конца жизни человека. Просто люди это останавливают, переключаются там на какие-то вот эти, которые ум наплел именно задачи. А почему, вот даже вот пример я приведу, почему это не прекращается? Вот возьмем, допустим, вот человек там читает какую-то книгу, на которую включилась душа, либо слышит какую-то информацию. И он постоянно вот развивается, он постоянно там каких-то приходит там в своих осознаниях, в своем понимании этого мира к чему-то. Он возвращается, допустим, к этой же фразе там через полгода, через несколько месяцев, он увидит там просто целый клад самого, там в 3, образно говоря, словах, в какой-то фразе, предложении, там в 2 предложениях он видит просто целый клад самых разнородных других моментов, которые он не видел там буквально полгода назад. Вот так это все происходит.
это не прекращается, это не ребенок вот вырос, уже все взрослый, уже все якобы знает, ничего не знает. И каждый человек в этом ракурсе именно по поводу того, что это не прекращается до конца жизни именно человеческого существа. Каждый человек именно на своем пути в этом росте находится. Кто-то в какой-то деятельности, кто-то в каких-то именно, ну, вообще-то вот каждый в своей деятельности, в каждый в своем именно пути растет, ну, должен, по крайней мере, расти. Вот говорят, вот все прекрасно понимают, откуда позиция, будьте как дети. А почему такая, она корректная, эта позиция, а почему она такая, почему именно на детей идет ссылка? Потому что там, где дети, там природа ведет, там именно мироздание ведет, там нет логики, там инстинктивно вот человеческое существо, вот оно просто рулит своеобразно, это природа ему помогает, рулит свой, там даже как бы взрослые, это уже когда идут побои, когда уже идет полный неадекват, то уже ребенок останавливается в своих мыслях, но в целом их ведет, поэтому заканчивается батарея. Буду записывать, скорее всего, продолжение этого ролика, потому что надо проговорить именно здесь важные моменты.